Детство Брюса Ли было словно старинная китайская легенда, наполненная загадочными символами и скрытыми смыслами. Будто сама природа готовила мальчика стать воплощением силы духа и несгибаемой воли. Маленький Брюс рос среди шумных улиц Гонконга, слушал пение чайных домов и шелест шелковых лент уличных торговцев. Город будто дышал древней мудростью и таинственным очарованием Востока. Отец мальчика, мастер традиционных китайских искусств, часто рассказывал сыну истории о героях прошлого, воспитывая в нем уважение к традициям и любовь к искусству боя. Брюс рано понял, что жизнь подобна бою, полному неожиданных поворотов судьбы. Его сердце билось быстро, как стук барабанов на фестивале дракона, глаза сверкали от восторга перед каждым новым испытанием. Юный герой учился побеждать страх и неуверенность, тренируя тело и закаляя дух. Уроки отца становились частью ежедневной рутины, как утренняя чашечка чая, согревающая душу и наполняющая ее внутренней силой. Однажды мальчик встретил старого мастера кунг-фу, который увидел в глазах Брюса искру особого огня. Старик сказал ему: «Ты рожден нести миру знания истины и гармонии. Твой путь будет непростым, но ты сможешь преодолеть любые преграды благодаря своему упорству и любви к делу». Эти слова глубоко запали в сердце юного Брюса, став путеводной звездой на всю оставшуюся жизнь. Он начал изучать искусство движения, превращаясь из неуклюжего мальчишки в грациозного бойца, способного поражать противников одним движением пальца. Каждое утро начиналось с тренировки, каждое мгновение становилось уроком совершенствования. И вот однажды, после долгих лет тренировок и поисков, Брюс наконец почувствовал, что стал единым целым с миром вокруг себя. Как струйка воды, скользящая по камню, его движения стали легкими и плавными, каждая клеточка тела откликалась на малейший порыв ветерка. Тогда-то Брюс осознал истину своего пути. Каждый человек способен достичь величия, стоит лишь поверить в собственные силы и неустанно стремиться вперед. Теперь детство Брюса осталось позади, превратившись в воспоминания о прекрасном волшебстве восточных сказаний, напутствиях отцовской мудрости и старческих наставлениях мастеров боевых искусств. Но эти уроки навсегда остались с ним, сопровождая его по всему жизненному пути и вдохновляя миллионы последователей во всем мире своей невероятной историей.